Есть одно государство в мире, которое не признает этот праздник День Святого Валентина. Это кто? Это Саудовская Аравия. У хм. них, между прочим, Самое это... богатое государство да. в мире. Под строжайшим запретом этот праздник. И самое интересное, что большие штрафы. Те, кто празднует этот праздник, они будут обладаться большими штрафами. Вот такие. Так, вот. молодцы, поэтому они богатые. Любой праздник. Празднешь, мы не хотим все, штраф. Не гуляй. Да. А, подожди, но ведь если по этому всему, то День Святого Валентина это католический праздник, чисто католический. Да. Он к нам вошел как бы таким общественным праздником. Ну, он, он, он приятный праздник. И великий наш Вильям Шекспир, наш, я говорю, Наш наш, но наш, наш, наш. Ну, мы с тобой его хорошо учили. И знаем, откуда выражение «Нет повести печани на свете», да? и где там про образ был Валентина. А ты вот что-нибудь знаешь христианский, вот ну, христианский, может, в нашем славянском язычестве. Вот тоже же как бы должно быть, ведь, как бы любовь, семья везде приветствовалась. Может, есть тоже какой-то В христианском праздник. мире есть такой праздник, День влюбленных, и этот э, праздник... Э, о, ассоциируется с святыми князьями Петром, Петром и Февронией, а Муромскими. Да. Именно они существует легенда, и они э, э, святые, потому что их деяния для христианства очень значительные. И тоже как поддерживает семью. семью например, да, да, и в день их смерти, это 25 июня, и празднуют День влюбленных, День семьи. Кстати. Это как дети, это по православию или по его язычеству. Это уже это а, по, по, христианству? по христианским канонам. Понятно. Да. Да. А когда э, рассматривать еще язычество, да, то это Ивана Купала. А, вот так День когда Любея, через костер прыгают да, отсюда. Но вернусь э, к святым э, Петру и Февронии. Да, рассказываю. У нас пожалуйста. в Андреевке, Феврун, Андреевка Белгороднестровского района, есть такая икона. И вот кто хочет сохранить семью, кто хочет иметь семью, должен э -э и подойти, подойти да, да, и непосредственно попросить и Боже, помощь... как интересно. Я а -а -а. все это от себя первый раз услышала. Это есть такое у нас. Предыдущие. Вот, видишь, как хорошо, сколько информации такой интересной. А ты мне скажи, у тебя две дочки, да? Одна студентка, ты рассказывала. Да, студентка четвертого курса Аня. Она сейчас на практике. Где? В одесской школе. А, по маминым стопам или... Да, скажем так. Пойдет, да? Так она на каком? На историческом? Исторический факультет, исторический. исторический факультет. О, вообще будет информации много. Очень. Так вот, есть кому передать. Да. Так что, вернемся сейчас? к нашему тесту. Э, Мы э, сюда должны добавить 5 ложек сметаны. Угу. Все равно, да? Какой? Государственный? Да. Ну, наверное, ну, государственный лучше государственный, потому, лучше... потому что домашние это не тоже... Да, э, да. Мы... А, ж, а у нас масло уже сливочное. Есть. Оно уже здесь все есть. Угу. Поэтому мы это все добавляем и тоже хорошо перемешиваем. Ага. В общем-то, абсолютно все не сложно. Нет. Ты да, просто мы с, с тобой в разговоре вот так вот... Ну и так, так и надо готовить. А когда одна на кухне, это все. все быстрее. Да. Главное, чтобы оно все стояло под рукой, приготовленное и быстро все делается. Главное, чтобы никто не мешал. Вот главное, я тоже, между прочим, тоже не люблю, когда на кухне, когда муж заходит, там кастрюля, что это у нас такое. А вот, вот я тоже так этого не люблю. Никого. Вот это мое царство, я вышла, готовлю. Это мое. Да, и, и что я туда и как оно, это мое. Ну, может быть, это и правильно. Следующий момент мы добавляем Сколько муки? муки 200 грамм это примерно 6,5 столовых ложек. Это 200 грамм? Да. Угу. Тоже все перемешиваем. Главное чтобы было без комочков. Понятно. Это мы делаем по порции И для тех, кто хочет увеличить количество кексиков. Ну, а нужно конечно... немножко увеличивать? Да, да рассчитай, да, да. Да, говоря, здесь все. Там 200 грамм можно столбом. Ой, нам да. Может, мы еще дадим попробовать нашу нашей съемочной группе. Но ну, это вопрос. Абсолютный. Потому что, смотри, вот эти вот красивые украшения такие. Ну, украшения, понятно, это здесь же у нас есть и ангелочки, да? Ангелочки. Но это как раз не Валентина. Пусть счастье всем принесет. 14 февраля, День Святого Валентина. А 15 по э, христианскому календарю? Значит, встречается с зима с весной. А зима с весной. С весной. И какая Поэтому, будет погода? Да, да? все-таки пчелки нам понадобятся для встречи весны. Угу. И ну и пухоморчики. Пухоморчики нам понадобятся, что быстрее уже появились это натуральные, это. да. Да, там я знаю по прогнозам встречения. Это получается, какая погода до обеда, такое, такая будет весна, какая после обеда, такое будет лето. Да. Кто кого победит? Говорит. Кто кого победит? Ой, как хочется, чтобы уже тепло победило. Кто такие неожиданные? Ну, у нас такая погода иногда бывает, что и 1 апреля метет снег. Ну, обычно на 8 марта идет снег, потому что и тут же мужчины воспользовались этим. Вот такие, говорит, говорят вы, женщины. Мы везде. А мы везде. А как без нас? На ну, что без нас? И кого, что День Валентина хотя, конечно... Так, нам надо еще немножечко соды добавить, угу. погасить уксусом. А, то есть это для того, чтобы для пышности немножечко, да, да. да, да, да. да. Но, во всяком случае, сода, уксус это, это полезно. В маленьких количествах. Не в больших. Да, в небольших. О, как красота. Когда-то говорят, когда не было газ воды, вот так вот. И немножко добавляли уксус и соды, гасили и в сок. Угу. И получалось ситро. Кстати, так первый лимонад появился. А придумала вот тут же оливье. У вообще многое придумала. Но это. А ты вообще угу. печь любишь? Да. Ага, вот Поэтому Я... и дочка младшая, да, к этому так привязана. Я люблю э -э кухню. Я люблю что-то придумывать свое, что-то добавлять свое. Но... Ну, в принципе, если мы уже, как говорится, женщины опытные, знаем, какие ингредиенты совмещаются, совмещаются и не испортят один другого. А я тоже, знаешь, не люблю вот эти вот рецепты. Вот это надо делать так. У, а у, меня, не всегда, так? Вер, у меня не всегда получается придерживаться той рецептуры, которая... Да, я, да, я... Все больше э, в большинстве случаев делаю все на глаз. Открыла холодильник, посмотрела, посмотрела что, что есть и, и приг... вперед, да. Правильно. Но ну, я скажу тоже на глаз. А у меня муж всегда говорит, вот же мерный стаканчик. Сюда нужно там 55 грамм. Да, я говорю, на две. Помнишь, как в каком-то мультфильме здесь не 38 капель валерьянки, а 39 на одну каплю перелив больше. Ну, а мы на глаз и все вкусно. И очень. Так, что мы делаем? с нами Так, приготовлено. Хорошо. Значит, мы будем делать двух видов. Как сказать? Мы делим тесто наше на две половинки. Для того, чтобы в одну часть добавить... Белый шоу А, какая? Они будут вообще такие красивые. Да. Мы немножечко пиалочку. Ну, нам с тобой вдвоем много не надо. Это вот те, кто там за камерами стоят они конечно уже почувствовали вкусность, а другого нет. И добавляю. А какао создаст как раз вот этот. Так. А можно какао можно же как утертый шоколад и. Можно. Нет. Но, но горчит будет. Шоколад, да, шоколад, да. не то что горчить, а будет чуть-чуть и вкус другой и цвет. Немножечко не так. Да, я думаю, что какао будет нежнее. И да, да, у меня какие-то такие праздничные. Хотя берегу тоже красиво будет смотреться. А еще под настроение можно делать зебру. Ложку а, белого ложку того, ложку того, да. да. И оно Есть? не сольется потом Нет, в этом форме. Оно э, цвет нормальный Очень хорошо. О, уже цвет какой мы, красивый. Э, белое тесто. Добавим черный шоколад. А, а вот а, мы и сделаем мы наоборот. Добавим, все. да. Уже так красиво, кстати, запахи. Запах теста. Вкусного теста. И... А, Таня, можно было добавить ванилинчика белый? Ну, можно. можно пожелания. Это все по желанию. Можно добавлять не только ванилин, можно добавлять... И, и раз... какое-нибудь а желе ванилин. или варенье, да, там такого, чтобы оно цвета было. Делали мы с вареньем, только надо густое варенье. А, густое, чтобы, да, он да, чтобы оно не, не расползалось. Туда. раньше мы пользовались вот такими формочками, но ну, благо человечество до, до, того, что мы будем использовать бумажные вот такие. Ага, это ну, чтобы не пригорали, не да. кого Очень хорошо. И и у нас даже даже вот сердечко есть, поэтому действительно будут у нас праздничные такие. Вот глядя вот на всю эту красоту, понимаешь, ну, вот эти вот сердечки, вот-вот сердечки, да? Угу. Так и хочется сказать, этот не знаю, вот этот последний раз шутку слышала. Поскольку она все оттуда, да, прямые поставки из Китая через Европу на наш седьмой километр, да. Ну это всегда. Актуально. Актуально, мы уже к этому привыкли. Так, есть такой момент. Угу. Вс, вот давай. Так вот сделаем и еще одну сделаем. Вот как раз. Нам с тобой. Ну, я могу успокоить нашу группу, что тоже кому-то что-то достанется. Но только посмотреть. Значит, И поскольку... я добавляю э, по чуть-чуть сейчас теста. В... А конечно... ты мне доверяешь? Что Доверяю. Это... Шоколад. Одно? Одно. Или сколько хочу? Ну, будет растекаться. Все, как скажешь. Ну, ты повар, не я... мы любим все. Ну, конечно. Есть такой... Вот так вот, чтобы... Ну, вот. Да, да, да. А тогда такой сюрпризик можно было, конечно, бы. О, одну. сережку. Одну? Ага, да, на ну уши две тогда сразу. Да, да, Или да. маленький бриллиантик, что было бы нам приятнее намного. Это точно. Ну, можно еще по туда отправить. Ну, пожелание-то мы сами. И представляешь, как обидно будет, ты открываешь и И, съел. Съ и, и а себе съел, вот И себе попало оно, да? да. Вот так. Давай все уже для белого оставим. А они, не, они поднимутся вот где-то вот этих границ, сюда. понятно. Все это так вот должно быть. А какао пахнет. Ой, как какао пахнет. Вот и так вот, думаешь, все сами, все сами. И танцевали мы сами. И, Ну а что? А что, мы с тобой не умеем этого делать? Умеем. Да? Это как смотришь, да, старые фильмы. Танцуют девушки, ну тогда танцы были, которые вот друг, -друг, друг за дружкой держались. Вот, они танцуют вдвоем, нормально проходило. А сейчас такие танцы. Есть партнеры, нет партнера. Можешь вообще один в зале Быстрый выйти танцы. или медленный, никого не интересует. Абсолютно. Но вкусно да. поесть интересует всех. Это мы добавим сюда. Конечно, оно сильно будет подниматься или так вот на чуть-чуть? Не-не, оно будет здорово. Это... Да, это я уже не сомневаюсь, так. таким... что. Это отправляем на пыль. Это отправляем ага. сюда. И пекутся они, ты сказала, 20 минут. 20-25 минут. Понятно. Сейчас поработаем с белым тестом. И с шоколадом. А туда черненькие мы бросаем. Да. Угу. Сейчас, сейчас. Я думаю, тесто не получится. Да, конечно, ну, нет, чем? ничего не будет. Белый, да. Вот интересно, белые как бы. они должны немножко подрумяниться, да? Конечно. Нет. Вот. Очень Есть. Есть. О, ничего нет. страшного. Так можно две. Давай две. Давай две. Шоколадом кекс не испортишь. И много его не бывает. Много не бывает, конечно. Это больше чая выйдет. Если будет сладко. И он там внутри расплавится немножко. Там. И это создад... будет сюрприз. Вот сюрприз, да. Ну да, я думаю, человек съедает простой кексик. Но все-таки идея хорошая у меня, а? Туда что-то такое положить. Главное не перец. Инсуль. А вот отправляем, отправляем, отправляем в духовку. Ты мне доверяешь, я отнесу в духовку.